Привет! Лето неотвратимо грядет, а вместе с ним жара. А еще вылазки да пикники. В жаркую погоду критически необходимо держать продукты в холоде. Поэтому в этом видео будем выбирать термосумку или сумку-холодильник, если угодно. Приступим? На всякий случай уточняю, в отличие от автохолодильника, термосумка призвана не вырабатывать холод, а поддерживать его. Поэтому называть термосумку сумкой-холодильником не совсем корректно. Но словосочетание плотно устоялось в народе, поэтому не будем спорить, поддержим стереотип. Объем. Наверное, один из самых важных параметров. Зависит от того, сколько еды и вкусных жидкостей вы планируете транспортировать. Для одного человека оптимально 3-5 литров, для двоих 10-20, на троих-четверых от 30 литров до бесконечности. Так или иначе, если вы планируете перевозить холодное хранилище в машине, то берите побольше. Чем больше объем, тем лучше сохраняется температура. Материалы. Внутри хорошей сумки используется плотная полиэтиленовая пена, а капсула сделана из водоотталкивающей алюминиевой фольги. Такое комбо может держать температуру часами, даже в лютую жарищу. Бюджетные модели сделаны из нескольких слоев непромокаемой материи. Внешний слой из полиэстера с водоотталкивающим ПВХ покрытием, а внутренний из фольгированного полиэтилена. Такие термосумки не пропускают воду, отражают тепло, да и чистить их легко. Слабые места термосумок – складки, швы и молнии. Именно через них и происходит наиболее сильная теплопотеря. В вашей сумке у внутреннего слоя должен быть минимум швов, и он не должен быть пришитым к дну сумки. Контейнеры и холодильники изготавливаются из пластика, и этот пластик должен быть жестким. Потрудитесь удостовериться, что он не продавливается пальцем. Толщина стенок. 8 мм – самый минимум, сантиметр – оптимально. Это что касается термосумок. У термоконтейнеров толщина стенок может достигать 5 см, и это нормально. Если меньше, то не надейтесь на сохранение температуры более чем на 2-3 часа, если повезет. Наконец-то к типам. Термосумка – это по сути мягкий термос, и все. Их хватает на срок от 2 до 8 часов, в зависимости от погоды. Термобокс. То же самое, только с жесткими стенками. Для более глобальных целей, но суть та же. Оба решения поддерживают холод внутри не только за счет термоизоляции, а и за счет аккумуляторов холода. И о них поговорим немного позже. Термоэлектрические сумки и автохолодильники. Это совсем другой класс, у которого есть активный хладоблок. Его задача активно поддерживать температуру внутри, отличающуюся от наружных градусов на 20-30. При этом создается тепло, которое отводится за пределы сумки. Причем есть модели, которые работают не только на охлаждение, но и на обогрев. Эти два варианта работают от электросети, хоть автомобильной, хоть бытовой, но через адаптер. Основной режим работы таких холодильников – охлаждение продуктов на 4-5 градусов, хотя есть и заморозка до минус 18 градусов в отдельных моделях. Такое можно даже для производства льда использовать, если есть специальные отсеки. Обогрев же пригодится в холодное время года, в походах, при сноубординге или лыжинге и, конечно, зимней рыбалке. Клюет хоть? Ага. Еще стоит выделить холодильники с возможностью установки вместо подлокотника и модели, заточенные под встраивание и постоянную прописку в месте установки. Аккумуляторы холода. Обещала вернуться к теме? Возвращаюсь. Их делят на 3 главных типа по наполнителю. Водно-солевые, силиконовые и гелевые. Водно-солевые – это герметичные пластиковые емкости, наполненные водно-солевым раствором. Они способны поддерживать температуру от минус 20 до плюс 8, где-то сутки, то есть 24 часа. Силиконовые. Они поддерживают температуру от 0 до плюс 2 до недели. Идеально для дальних поездок и походов. Гелевые. Могут не только охлаждать, но и нагревать. Их эффективности хватает на срок от 6 до 16 часов. Гелевые нынче самые популярные ввиду своей температурной универсальности. И если что, для всех мамкиных DIY-щиков сделать гелевый хладоаккум можно из памперса. Но
Мы вам об этом не говорили. И еще момент. Если вы настроились на такие сетапы, то стоит помнить, что соотношение веса хладоакума к продуктам в сумке должно быть 1 к 10. То есть на каждые 10 кг продуктов должен приходиться 1 кг хладоакума. А еще аккумуляторы холода надо как бы заряжать холодом в морозилке, подержать их там часов 12. А в случае с нагревом опустить в горячую воду градусов эдак на 60-70. Сам наполнитель вечен, но вот корпус таких аккумов иногда приходит в негодность, поэтому за такими моментами стоит следить и вовремя покупать новые. Ну, не то чтобы это приходилось делать часто. Вот вам сверху еще несколько полезных рекомендаций. Каждый продукт по отдельности лучше всего обернуть фольгой. Все еще смеетесь над шапочкой из фольги? Так он и охладится быстрее, и холод будет держать дольше, как в принципе и тепло. А саму сумку старайтесь открывать максимально редко и только по делу, а не так, как обычный холодильник дома. Открыли и беззастенчиво тупим в него. Нет, туда поступает теплый или холодный воздух, и температура меняется в ту сторону, в которую вам не надо. Используйте мембрану быстрого доступа, если она предусмотрена конструкцией. Не оставляйте контейнер с охлаждаемым на солнце, перетащите его в тень. Так холодное дольше останется холодным. Сумку-холодильник лучше выбирать с дополнительными карманами. Там можно хранить дополнительные приборы и всякую мелочевку. А еще, сюрприз, саму сумку тоже можно охладить. Это повысит ее эффективность. Неважно, подержать внутри хладоакумы или бутылки с замороженной водой, или вообще запихнуть ее целиком в морозилку. Перед тем, как класть продукты в сумку, охладите их с помощью домашнего холодильника или вообще заморозьте. Чем плотнее вы упакуете продукты, чем меньше между ними будет пустот, тем дольше они останутся холодными, ну или горячими, в зависимости от того, какие цели вы преследуете. И на этом наш гайд по охладительно-обогревательным решениям для пикников, походов и прочих активностей на свежем воздухе подходит к концу. Но дабы оставаться в курсе, вы можете подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы ничегошеньки не пропустить. У нас еще тонны полезной инфы, которую мы готовы с вами поделиться. Пока-пока. Так, термосумки. Термосумки.